Клиент застрял в поле. Приехали сюда на 2 машинах. Сейчас будем смотреть, как добираться до него. Здесь вот уже кто-то бросил машину свою. Сейчас будем думать, как вытаскивать клиента. Образовался там перемет, завалило и все. Сейчас будем решать. Ладно, мы на месте. Пойдем выручать, помогать. Вот он в поле, в чистом поле. Че, Андрюх, туда можно добраться? Тауреги нет. Тауреги нет, да? И там еще больше все перемело. А тросов сколько тянуть надо? Метров 30-40. Метров 30-40. И еще на газели пробиваться метров 50. А, сейчас еще надо пробиваться? Метров 50. Ну что, поехали пробиваться? Пойдем посмотрим.